अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज मैं उन शहदा का जिक्र करूंगा जो लाहौर में जुमे के दौरान दहशतगर्दों के जुल्म और सफाकी का निशाना बने थे। Хузур говорит: сегодня я напомню о тех мучениках, которые стали целью зла и жестокости террористов во время пятничной молитвы в Лахоре. Ни один мусульманин Ахмади, который подвергся нападению террористов, не просил у них оставить его в живых. Все они были заняты обращениями с мольбами к Аллаху и старались спасти жизнь друг друга. Они не бегали в панике, стараясь спасти себя. Каждый из них старался спасти других, пожертвовав собственной жизнью. Они противодействовали беспощадно стреляющим в них террористам своими молитвами. और इन दुआओं से ही गोलियों की बुछाड़ करने वालों का मुकाबला किया जो जालिमाना तरीके पर गोलियां चला रहे थे। Некоторым из этих молящихся мусульман Ахмади Всевышний Аллах даровал степень мученичества и наделил их вечной жизнью. कुछ मोमिनीन को अल्लाह ताला ने शहादत का रुतबा अता फरमाया और ये रुतबा पाकर उनको अल्लाह ताला ने, Если Аллаху будет угодно, то их имена будут сиять на небе истории Ахмадията, подобно сияющим звездам. Пусть Всевышний Аллах возвысит их все большими и большими степенями. До того, как я начну рассказывать об этих мучениках, я по просьбе пишущих мне людей из некоторых общин хочу разъяснить, как можно оказать помощь семьям мучеников. Некоторые из пишущих мне людей предлагают создать новый фонд для помощи семьям этих мучеников. Такого рода вопросы и предложения появляются от незнания. Еще при 4-м халифе обетованного Мессии был создан фонд помощи семьям мучеников под названием Сиадна Билал фонд. И я уже дважды напоминал о деятельности этого фонда. Один раз это было в проповеди Ида, а второй раз я подробно рассказал об этом фонде в пятничной проповеди. По милости Всевышнего Аллаха, посредством этого фонда оказывается помощь семьям мучеников.
बड़ी वाज़ेह तौर и удовлетворяются их нужды и इस потребности. फंड से अल्लाह ताला के फजल И से даже если этот фонд не в состоянии оказать помощь семьям мучеников, की जाती है जिनके они имеют право на то, чтобы община заботилась о них и помогала им. भी अल्लाह ताला के फजल से И по милости Всевышнего Аллаха мы всегда заботимся о них. Так что если люди хотят оказать помощь семьям мучеников, то пусть они делают это через фонд Сиадна Билал фонд. कुछ देना चाहते हैं शोहदा के लिए उनके लिए सैयदना बिलाल Сегодня я прежде всего расскажу о Мунир Ахмад Шейх Сахибе, который был амиром общины округа Лахора и стал мучеником в мечети Дар-уль-Зикр. मुकर्रम मुनीर अहमद शेख साहब Его отец, шейх Тадждин, был начальником железнодорожной станции, и он принял Ахмадият в 1927 году. मुकर्रम शेख ताजदीन साहब स्टेशन मास्टर थे Он был родом из Джаландара उनके वालिद ने и был другом покойного Малик Сайфур Рахмана. हिंदीयत कबूल की थी जलंधर के रहने वाले थे मलिक सैफुर रहमान से साहब से इनकी दोस्ती थी मरहूम से И они оба, то есть отец Мунир Сахиба, шейх Тадждин, и хазрат муфти Малик Сайфура Рахмана Сахиб, сначала были очень сильными противниками Ахмадията. Но когда они увидели книги обетованного Мессии, мир ему, и прочитали его стихотворение о величии святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, у них появилось желание побольше узнать о том, что написал обетованный Мессия, мир ему. И когда они прочитали его книги, сердца этих благородных людей очистились. И как я уже сказал, шейх Мунир Ахмад Сахиб был сыном одного из шейха Тадждина. Он получил звание адвоката. После этого он был судьей и работал в различных местах. Затем он был судьей по гражданским делам, потом областным судьей. Потом он был назначен судьей по борьбе с коррупцией в Лахоре. Потом он работал в Национальном антикоррупционном комитете Пакистана. Он вышел на пенсию в 2000 году. Он был широко известен своей принципиальностью и справедливостью. Он никого и ничего не боялся. जो भी जिनका भी इनसे वास्ता पड़ता था उनको पता था कि इंसाफ पसंद आदमी है और कभी किसी किस्म का खौफ नहीं होता था रावलपिंडी में एक केस के दौरान दोनों पार्टियों में से एक पार्टी Однажды в Равалпинди он рассматривал дело между двумя сторонами, одной из которых были женщины Лахори Ахмади, а другую представляли муллы. Адвокатом женщин был Муджибур Рахман Сахиб. Шейх Сахиб начал судебное дело с того, что заявил, что он является мусульманином Ахмади, и спросил обе стороны, не возражают ли они против того, что он будет рассматривать это дело. Ни у одной из сторон не было никаких возражений. У адвоката женщин, Муджибур Рахман Сахиба, были опасения, чтобы шейх Сахиб, продемонстрировав свою принципиальность, не принял решение против женщин Лахори Ахмади. Но шейх Сахиб всегда принимал решения, основываясь только на справедливости, и его решение было в пользу женщин. Он обладал широкими знаниями, был мужественным человеком и обладал большой решимостью. Он был очень вежлив со своими подчиненными и с сочувствием относился к своей прислуге. Он обладал качествами дервиша и был очень простым человеком. Во время всех наших встреч я находил его очень простым и добрым человеком. Какое-то время он был директором фонда Фазл и Умар. Кроме этого, он также служил общине в качестве главы организации Маджлис Ансурулла в районе Модл Таун Лахора и был президентом общины района Гарден Таун. Его жена рассказала, что он всегда проявлял большую заботу о своих детях. Он говорил, что является всего лишь сыном начальника железнодорожной станции, а они – дети областного судьи. Он был участником системы Васият
и стал мучеником в мечети Дар-уль-Зикр. मस्जिद वसीयत के निज़ाम में भी शामिल थे और दारुल ज़िक्र में, जैसा कि मैंने कहा, За 2 дня до того, как он стал мучеником, его сестра, рассказывая женщинам о системе Васият, говорила, что система Васият является средством обретения рая. Она повторила это в доме шейх Сахиба и спросила у него его мнение об этом. Он ответил: да, это так, но истинной гарантией рая является мученичество. Его жена рассказала, что во время нападения террористов он позвонил ей по мобильному телефону и сказал, что он ранен в голову и ногу, а потом он громким голосом сказал: «У меня все в порядке». Кто-то предложил ему спуститься в подвал, но он отказался это сделать. Когда террористы начали стрелять, он поднял обе руки и громко сказал всем: «Садитесь и читайте Дуруд Шариф, призывайте благословения на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и дуа». У него не было с собой мобильного телефона, и он попросил его у одного молодого парня и позвонил домой и в полицию. Полицейские ответили, что они уже прибыли, и тогда он гневно спросил: «Почему тогда вы не входите в мечеть?» Молодой парень, который дал ему телефон, рассказал, что последние слова, которые он произнес перед смертью, были слова «Ашхаду ля илляха илляллах». Его жена рассказывает, что перед тем, как он пошел на молитву в мечеть, он оставил ей деньги и сказал, что эти деньги предназначены для пожертвований. Она сказала ему, чтобы он положил деньги туда, куда он обычно кладет. Но он сказал ей: «Возьми эти деньги ты, потому что сегодня не работает офис, принимающий пожертвования». Она рассказала, что раньше он никогда не давал ей деньги, предназначенные для пожертвований. Его жена также рассказывает, что он сказал ей: «Мне дали деньги, чтобы я помог в одном деле, но это дело отложено, поэтому верни деньги этим людям». Жена рассказывает, что раньше он никогда не говорил с ней о своих делах. Еще до того, как он вышел на пенсию, он дважды говорил, что хочет посвятить себя служению общины, но 4-й халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, сказала ему: «Оставайтесь работать там, где вы работаете, потому что на этом месте вы принесете больше пользы проповедованию Ахмадията. Глядя на вас, люди увидят, какими бывают чиновники Ахмади». Один из его сыновей предложил ему взять телохранителя, но он ответил: «Что они могут сделать мне? Если они убьют меня, то я стану шахидом, мучеником». Один миссионер общины по имени Мубашир Маджид пишет, что в 1997-98 году, когда он был миссионером района Гульбарга, ему позвонил главный миссионер Лахора и сказал ему, что им надо поехать к одному богослову не Ахмади, который является главой Совета богословов Пакистана. Мубашир Маджид был очень удивлен тому, что возникла необходимость в этой встрече. Но они, вместе с главным миссионером Лахора, поехали в район Сабзазар Лахора, и там встретились с главой Совета богословов Пакистана, который объяснил им, почему он захотел с ними встретиться. Он рассказал, что против него выдвинули очень серьезные обвинения таможенники, и это обвинение является абсолютно ложным, а судья, который рассматривает это дело, является удивительным и очень странным человеком. Было уже 3 судебных заседания, и каждое из них он начинал с того, что, сидя в своем кресле, ударял рукой по столу и громко объявлял: «Слушайте все, я Ахмади, а теперь начнем рассмотрение дела». И каждый раз, когда он это делает, у меня сердце уходит в пятки. Я воспринимаю это как угрозу с его стороны. Я думаю, что делая это, он дает мне понять, что теперь я целиком нахожусь в его власти,
и Он может делать со мной все, что захочет. Поэтому я прошу вас, защитите меня от него. Я опасаюсь, что он обязательно накажет меня из-за нашего расхождения в вере. Это очень странный человек. Разве это подходящее время для того, чтобы открыто объявлять, что он является мусульманином Ахмади, и он начинает каждое заседание суда с того, что ударяет рукой по столу и объявляет, что он является мусульманином Ахмади, и тем самым угрожает мне? Мубашир Сахиб сказал ему: «Вы его неправильно поняли. Когда он ударяет рукой по столу и объявляет, что он является мусульманином Ахмади, он тем самым хочет сказать, что он мусульманин Ахмади, и поэтому не берет взятки, и не признает никакого заступничества и никаких покровителей. Он не принимает решения из-за неприязни к кому-либо и не бывает предвзятым. Он боится только Бога. И это суть того, что он хочет вам сказать. Поэтому простите нас и не принуждайте нас ходатайствовать за вас перед ним. Мы не можем этого сделать». Но этот человек был очень напуган тем, что судья, то есть шейх Сахиб, накажет его из-за расхождения в вере. Мы, говорит Мубашир Сахиб, сказали ему, что если он ни в чем не виноват, то шейх Сахиб никогда не примет решение против него только из-за разногласий в вере. Через 5-6 месяцев его личный секретарь позвонил нам и сообщил, что с него сняты все обвинения, и он с извинениями освобожден от судебного преследования. Он передал нам его благодарность. Наш миссионер сказал ему, что не надо благодарить нас, благодарить имама Махди и имама последних времен, благодаря учению и святой духовной силе которого в мире возродились нравственные качества, которые ушли из этого мира. Вот каков был уровень этого мученика. Он был храбрым и очень мужественным человеком. Когда я назначил его амиром общины Лахора в прошлом году, говорит пятый халиф обетованного Мессии, я сказал ему, что если у него возникнут какие-то затруднения или проблемы, он может звонить мне напрямую. Однажды он позвонил мне, и я спросил его, «Все ли у вас в порядке?» Он ответил, «Да, я хотел только воспользоваться вашим разрешением звонить вам и сказать вам ассаляму алейкум. У нас все нормально, все идет хорошо. Есть ли у вас какие-нибудь указания для нас?» Он был очень организованным и внимательным ко всем людям. Когда он был назначен амиром общины Лахора, президент женской организации удивилась тому, что амиром был назначен человек, которого многие люди не знают. Но когда он начал работать, стало видно, что он очень хорошо выполняет свои обязанности и помогает всем людям. Он обладает многими хорошими качествами. Пусть Всевышний Аллах дарует ему место в числе любимых и дорогих ему людей. Второй мученик – это генерал-майор в отставке Насир Чодри, сын Чодри Савдар Али. Он был родом из Бухлульпура, округа Сиалкота. Его отец был инспектором полиции, который стал мучеником в 1930 году во время выполнения своих служебных обязанностей. В это время Чодри Сахибу было 10 лет. Его бабушка была кормилицей Хазрата Чодри Зафаруллахана Сахиба. Ему была поручена важная миссия в Бангалоре. Во время Второй мировой войны он служил в армии на границе с Бирмой. В 1943 году Саид Сарвар Шах Сахиб читал его никах. Он часто рассказывал, что на церемонии его никаха присутствовали Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб. Да будет доволен им Аллах. Он постоянно рос по служебной лестнице и получал новые звания.
В 1971 году он был командиром 33-й армии, которая располагалась на Раджастане. Во время конфликта с Индией он получил ранение в колено, и врачи не смогли извлечь эту пулю. В это время был ранен и его личный секретарь, которого он отправил в госпиталь Хайдарабада на вертолете, а сам поехал туда на поезде. Врачи говорили, что если он сможет ходить, то это будет чудом. Если бы они извлекли пулю, то ему стало бы только хуже, но он был очень волевым человеком, обладающим твердой решимостью. Он постоянно разрабатывал ногу, и после специальных упражнений, по милости Всевышнего Аллаха, он смог снова ходить. И благодаря этому он получил инвалидность категории А не Б, потому что в этом случае ему полагался бы помощник, а он этого не хотел. 20 лет он служил общине в качестве секретаря Ислаху Иршад в округе Лахор. С 1987 года до своей смерти он служил общине в качестве президента района Модел Таун города Лахор. Когда он стал мучеником в мечети Нур района Модел Таун, ему был 91 год. По милости Всевышнего Аллаха он был муси, то есть завещал часть своего имущества общине. Его жена рассказывает, что он был очень искренним человеком, любил Ахмадийский халифат, регулярно выстаивал молитву и ощущал боль за общину. Однажды ему понадобился водитель, и он, будучи генерал-майором в отставке, имел право попросить его у армии, но он отказался и сказал: «Аллах даровал мне многое, поэтому я возьму на себя эти расходы». Он вступил в систему васият, завещания части своих средств общине, в 1943 году. Часто Латиф Ахмад, который был вице-амиром округа Лахора и майором в отставке, подшучивал над ним, говоря: «Вот видите, под моим командованием работает генерал-майор». А он с улыбкой отвечал: «Нашей обязанностью является повиновение. Когда я работаю ради общины, то не имеет никакого значения, кто ты, генерал или майор». Обычно во время пятничной молитвы он сидел на стуле позади молящихся. В то время, когда террористы ворвались в мечеть Нур, он также сидел на стуле. И когда люди начали его просить пройти в середину мечети, он сказал: «Пусть сначала пройдут все люди, а потом пойду я». Когда террористы начали стрелять, люди начали спускаться в подвал, и ему тоже предлагали сделать это, но он отказался. Террористы бросили ему под ноги гранату, и он, вместе с сидящим рядом с ним пожилым человеком, упали на пол. Но он поднялся и снова сел на стул. Террористы выпустили в него очередь из автомата, и пуля попала ему в горло. И после этого он, сидя на стуле, стал мучеником в состоянии саджда, поклонения ниц. Как я уже сказал, он служил общине с большой искренностью и преданностью, и он до конца выполнил свой обет верности. Он мог стать мучеником, когда он служил в армии, но Всевышнему Аллаху понравилось какое-то его особенное качество, благодаря чему он стал мучеником, служа общине Мессии Мухаммада, находясь в состоянии поклонения Всевышнему Аллаху. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Имя следующего мученика — Мухаммад Аслам Барвана. Он был сыном Махараджа хан Барвана, который принял Ахмадият в период халифата обетованного реформатора, второго халифа обетованного Мессии. Он был родом из области Джанг. Он окончил университет инженеров-механиков в городе Тексла. С 1981 года он работал в государственной компании «Железные дороги Пакистана». Он был очень хорошим работником организации Маджлис Ансарулла. В пятницу, перед пятничной проповедью, он обычно читал объявление в мечети. В этот день он тоже прочитал объявление и сел.
Он стал мучеником в мечети Дар-уль-Зикр. Ему было 59 лет. Он был мужем сестры Насима Махди и Парваза Сахиба. Маулви Ахмад хан Сахиб был его тестем. Он был главным инженером государственной компании «Железные дороги Пакистана». Он был чиновником 20-го разряда. И уже были поданы документы для присвоения ему 21-го разряда. Через несколько дней он должен был получить 21-й разряд. Но Всевышний Аллах даровал ему самую высокую степень, в сравнении с которой все другие степени и звания не имеют никакого значения. Один человек, который работал в мечети в качестве волонтера, рассказывает, что во время нападения террористов Маулви Ахмад хану Сахибу предложили спуститься в подвал, но он сказал, что они должны помочь спуститься в подвал другим людям, а он останется в мечети. Когда он хотел выйти во двор в мечети, чтобы посмотреть, что там происходит, прямо напротив двери стоял террорист, который выстрелил в него, и он стал мучеником. Он занимал важные должности в общине. Он возглавлял организацию Худам Аль-Ахмадия в Равалпинди. В Лахоре он был секретарем организации по воспитанию новых членов общины округа Лахора. Он был секретарем общины по делам имущества округа Лахор. Он был смотрителем поселения Ханду-Гуджар вблизи Лахора, в котором расположено кладбище общины. Он честно служил общине и был очень искренним человеком. Он трудился день и ночь и был очень храбрым человеком. Когда он был направлен работать в город Кветта, туда должен был приехать президент Пакистана Зия-уль-Хак и Аслам Барван Сахибу, поскольку он был главным инженером железной дороги в Квете, было предложено сесть в первом ряду зала, в котором был организован прием президента Зия-уль-Хака, который недавно подписал указ против ахмадийской общины, и мусульманам Ахмади было запрещено произносить калиму и писать ее на своих мечетях. И в это время мусульмане Ахмади стали носить калиму в виде значка. Значок в виде калимы был и на груди Аслам Барван Сахиба. Ему передали сообщение губернатора провинции Белуджистан, что он должен снять калиму или сесть в задние ряды. Аслам Барван Сахиб ответил: «Я не сниму калиму, и я не сяду в задние ряды из страха. Если вы хотите, вы можете отправить меня домой и уволить меня с моей должности». Когда он возглавлял организацию Худам Аль-Ахмадия округа Лахора, он воспитывал волонтеров и сам по много часов стоял в мечетях. Он был очень внимательным ко всем человекам, всегда помогал всем людям. Его жена рассказывает, что он очень любил общину и отдавал предпочтение работе в общине всем другим делам. И он был очень рад, когда он смог посвятить себя служению общине, после того, как вышел на пенсию. И он говорил, что заботится о своем здоровье для того, чтобы как можно больше сделать для своей общины. Он регулярно выстаивал коллективный намаз, и где бы он ни работал, его всегда очень уважали. Община заплатила за его образование из фонда помощи сиротам, поэтому он постоянно делал пожертвования в этот фонд. Кроме этих пожертвований, он делал много других пожертвований. Одна из его родственниц за несколько дней до событий в Лахоре слышала во сне голос: «Готовьтесь собирать мучеников». Я знал его как очень скромного человека. Он всегда с большим вниманием и заботой принимал всех работников общины, которые приезжали из Раввы. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Следующий мученик, Ашраф Билал Сахиб, был сыном Латиф Сахиба. Большинство его родственников были не Ахмади. Его дедушка по материнской линии дал обет верности Хазрату, обетованному реформатору. Ашраф Билал Сахиб был гражданином Великобритании и приехал в Пакистан по делам. Он делал много пожертвований общине. Например, он построил мечеть Шалимар-таун и имел честь подарить ее общине. Он работал в области инжиниринга. У него было свое конструкторское бюро. Когда он стал мучеником, ему было 56 лет. Он служил общине в организации Тахрик и Таджид. Он стал мучеником мечети Дар-уль-Зикр. Он был муси, завещал часть имущества общине. Террористы выстрелили в него сзади, и пуля прошла через его сердце,
После этого он позвонил по мобильному телефону своему водителю и сказал, что в него попала пуля, но никому не говори об этом. После этого следующая пуля попала ему в шею. Очевидцы рассказывают, что когда он начал падать, мальчик по имени Нисар Ахмад, которого он воспитывал с детства, подхватил его на руки, и когда он хотел послушать биение его сердца, террористы снова начали стрелять. И Нисар Ахмад тоже стал мучеником. И этим он доказал свою преданность Ашраф Билал Сахибу. Он часто поминал Аллаха и читал молитву истигфар и плакал при этом. Когда его жена спросила его об этом, он ответил: «Я благодарю Всевышнего Аллаха, потому что я недостоин тех милостей, которые Он мне даровал». Он каждый месяц расходовал по несколько сотен тысяч рупий, помогая людям. Он открыл бесплатную поликлинику и помогал многим людям, беря на себя их содержание. Когда кто-нибудь обращался к нему за помощью, он говорил ему: «Больше никуда не ходи, всегда обращайся за помощью только ко мне». Его жена рассказывает, что последние 2 месяца его поведение было странным. Он торопился закончить многие дела. Он сделал выше стену своего дома в Великобритании и сказал ей, что она должна взять себе помощницу, и они пригласили девушку из Пакистана. За 15 дней до своего мученичества он сказал ей, что она должна завершить некоторые дела. Она сказала ему, что она не сможет этого сделать, на что он сказал, что она очень хорошо сможет завершить все эти дела. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Имя следующего мученика — Мирза Наймуддин, сын Мирзы Сараджиддина. Он был капитаном в отставке. Он был родом из Фатихпура, округа Гуджрат. В его семье самым первым обет верности обетованному Мессии, мир ему, дал его дедушка. Мирза Мухаммад Абдулла был старшим братом его отца. Когда он стал мучеником в мечети Дар-уль-Зикр, ему было 56 лет. Его жена рассказывает, что обычно в пятницу он обедал в доме своей дочери. Когда его ранили, он позвонил своей дочери и сказал ей: «Заботься о своей матери». Его жена рассказала, что после этого она позвонила ему, и он сказал ей: «Аллах Хафиз, да хранит тебя Аллах», и спросил ее о своем сыне Амире. Будучи военным, он рассказал 2 людям о том, как можно спасти себя, и, воспользовавшись его советом, эти люди спаслись. Он стал мучеником, сидя на полу мечети и опираясь спиной на михраб. Пуля попала ему в живот. Его сын Амир Наим был ранен. Пусть Всевышний Аллах исцелит его полностью и дарует ему хорошее здоровье. Его жена рассказала, что их семейная жизнь была примером для всех их родственников. У них родилось 5 дочерей, и каждый раз он говорил: «Пришла еще одна милость Аллаха». Это урок для тех людей, которые ругают своих жен за то, что у них родились дочери. И их жены пишут мне письма, жалуясь на них. Каждое рождение дочери повышало его воинское звание, и он дошел от рядового до капитана. Он был очень честным человеком, и все люди уважали его за это. Он был очень храбрым и смелым человеком. Он участвовал в войне 1971 года в боевых действиях в Каргале. Он мечтал стать мучеником, и Всевышний Аллах исполнил его желание. Он стал мучеником, находясь в состоянии поклонения Аллаху. Имя следующего мученика — Камран Рашид, сын Мухаммада Аршад Камрана. В его семье первым мусульманином Ахмади стал его дедушка, Хафиз Мухаммад Абдулла. Он дал обет верности обетованному Мессии, мир ему, в 1918 году. Во время разделения Индии на Индию и Пакистан он переселился из Джаландхара. Камран Рашид стал мучеником в мечети Дар-уль-Зикр, ему было 38 лет. Он имел степень бакалавра и был наборщиком текстов на компьютере. Он был активным членом организации Худам-уль-Ахмадия 76-го округа Лахора. Он был секретарем Худам-уль-Ахмадия в области образования.
С 1994 года он работал на студии спутникового канала MTA в Лахоре в качестве волонтера. До этого он служил общине в книжном отделе. О нем рассказывают, что когда террористы начали стрелять, он очень мужественно, не думая о себе, начал снимать все происходящее. Он попал под пули террористов и стал мучеником. Его близкие рассказывают, что он был очень мягкосердечным и кротким человеком. Он очень заботился о том, чтобы его дети молились. В последний месяц своей жизни он был очень занят делами общины в мечети Даруль-Зикр. И за 3-4 дня до своей смерти он стал очень молчаливым и серьезным. Когда его мать спросила о нем, она рассказала, что в тот день, когда произошло нападение террористов, утром после молитвы фаджр она видела сон, в котором она видела, что в ее доме идут приготовления к свадьбе. И когда она вышла на улицу, женщины, увидев ее, были очень рады видеть ее. Они поздравили ее и надели на нее гирлянды цветов. Одна женщина подарила ей пакет золотого цвета и сказала, что у них уже состоялась церемония Мехнди, церемония нанесения хны, и спросила, когда она будет у них. Она ответила, что когда мы вернемся домой, мы проведем эту церемонию. Брат мученика видел во сне, что Камран стоит среди большого количества цветов. Мать Камрана служила общине в качестве главы женской организации района, в которой расположена мечеть Даруль-Зикр, а его отец долгое время служил общине в качестве секретаря по финансам. Его дядя, брат матери, тоже стал мучеником во время этих событий в Лахоре. Пусть Всевышний Аллах возвысит их степенями в раю. Следующий мученик, Иджаз Анварбек, сын Анвара Бега, был родом из деревни Лангарвала, расположенной недалеко от Кадияна. Со стороны матери он был родственником Мухаммади Бегам. Он был мужем сестры Теймурджана, сына Абдуль-Маджида Низамджана. Когда он стал мучеником мечети Даруль-Зикр, ему было 39 лет. Он был очень активным работником Худам-уль-Ахмадия. Его жена рассказывает, что он страдал от инфекции в моче и болел этим заболеванием 2 года. Последние 2 месяца он не ходил на пятничную молитву, но в этот день он пошел на молитву и очень к ней готовился. Жена сказала ему, что сегодня ты выглядишь очень красивым, таким, каким ты был раньше, но Аллаху было угодно, чтобы он стал мучеником. Он был очень спокойным и простым человеком, всегда уповающим на Аллаха. И во время любых затруднений он проявлял терпение, во время неприязненного к нему отношения. По профессии он был водителем. Он работал водителем генерала Насира, мученика. Пусть Всевышний Аллах возвысит их степенями в раю. Следующий мученик — Мирза Акрамбек, сын Мирзы Мунаварбега. Этот мученик был внуком Умара Бега, обет верности которого был принят благословенной рукой второго халифа обетованного Мессии. Во время раздела страны на Индию и Пакистан он переселился из Кадияна. Аюб Азым Бек Шахид из Вакента был его родным дядей со стороны матери. По-моему, говорит пятый халиф обетованного Мессии, он стал мучеником в 1997 или 1998 году. Акраму Бегу было 58 лет, когда он стал мучеником в мечети Даруль-Зикр. Он был активным членом организации Маджлис Ансарулла. Он стал мучеником в результате взрыва гранаты. О нем рассказывают, что он позвонил сыну и сказал, что он ранен, и просил молиться за него. Потом он разговаривал с женой и тоже просил ее молиться. Его старший сын Фархан тоже был в мечети и искал своего отца. Когда полицейские объявили о том, что операция закончилась, он вышел во двор мечети и попал под пули. Акрамбек регулярно выстаивал все молитвы, и он был очень смелым человеком, и каждый год совершал иттикаф. Уединенно пребывал в мечети последние 10 дней Рамадана. Он был очень пунктуальным человеком. Его жена говорит, что жизнь в их доме была подобна движению секундной стрелки.
Он очень уважал пожилых людей и любил детей. Он часто говорил своему зятю, что еще не достиг того уровня выстаивания молитвы, к которому он стремился, и говорил, что, вероятно, у него есть какие-то слабости. Он сам рассказывал, что видел сон, в котором он шел по мосту, и через 7-8 шагов мост обрывался. Он толковал этот сон, что ему осталось жить очень мало. Всевышний Аллах даровал ему высокое место в раю. Его дети рассказывают, что когда кто-нибудь становился мучеником, он высказывал свое пожелание тоже стать мучеником. Когда его дядя стал мучеником, он сказал: «О, если бы эта пуля попала в меня!» Он рассказывал свой сон, который он видел еще до своей свадьбы. В этом сне он стоял во дворе своего дома и увидел обетованного Мессию, мир ему, стоящего на 2-м этаже его дома, и он сказал: «Это Хузур». Он также видел во сне священную Каабу. За несколько дней до того, как он стал мучеником, он видел во сне, что он ел белый рис. Большинство толкователей снов толкуют этот сон как исполнение желания и обретение высокого места. Пусть Всевышний Аллах дарует ему высокое место в раю. Следующий мученик — Мунавар Ахмад хан, сын Мухаммад Аюб хана. Он был родом из деревни Дериавала, округа Наровал. Он был двоюродным братом Амира, округа Наровал, Ирфанулла хана. Его бизнес был связан с коврами. Он стал мучеником в мечети Даруль-Зикр. Ему был 61 год. Он всегда активно делал пожертвования. Его похоронили на кладбище Ханду-Гуджер, вблизи Лахора. Его жена рассказывает, что он всегда заботился о том, чтобы его дети посещали занятия по духовному воспитанию. Он был благородным и богобоязненным человеком, и он имел особую связь с Аллахом. Когда для ахмадийской общины в Пакистане обстоятельства ухудшились, он сказал жене, чтобы она сделала так, чтобы его дети всегда были связаны с Ахмадийским халифатом. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю и исполнит его желание относительно его детей. Следующий мученик — Ирфан Ахмад Насир, сын Абдуль-Малика. Дедушка мученика, Миаддин Мухаммад, дал обет верности в 1934 году. Он был родом из Бадомали, округа Наровал. Его прабабушка, уважаемая Хусейн Биби, была кормилицей Аматуль-Каюм, дочери обетованного реформатора. Отец мученика был корреспондентом газеты «Аль-Фазыл» и журналов «Ташхис» и «Халид» и секретарем общины по обучению Корану. Он был также секретарем системы Аль-Васият. Когда Ирфан Ахмад Насир стал мучеником, ему был 31 год. Он служил общине в организации Худамуль Ахмадия в издательском отделе. Его брат рассказал, что он работал в качестве волонтера регулировщиком движения транспорта, и поэтому он стал одним из первых мучеников. Он был муси. Он был очень исполнительным человеком и никогда никому не отказывал. Он был истинным служителем общины. Все люди знали его как человека, активно участвовавшим в жизни общества. Следующий мученик — Саджад Асхар Барвана, сын Махурулла Яр Барвана. Он был племянником Мухаммад Аслам Барвана, мученика. Он был родом из округа Джанг. Он работал клерком на железной дороге. Он был очень активным и ответственным работником организации Худамуль Ахмадия и имел возможность служить общине в разных должностях. Он стал мучеником мечети Даруль-Зикр. Ему было 30 лет, и он был муси. Он всегда искал возможность служить религии. На каждый призыв он всегда отвечал «лаббейк», «слушаюсь и повинуюсь». Он был очень искренним мусульманином Ахмади. До последнего вдоха он сообщал по телефону Шахбас Ахмаду, помощнику президента организации Худамуль Ахмадия, округа Лахор. Один молодой человек по имени Шуайб Наим рассказывает:
что Саджад пришел к нему и попросил его позволить ему стать в качестве волонтера у мечети Даруль-Зикр. Он сказал, что сегодня у него последняя пятничная молитва в мечети Даруль-Зикр, и после этого он уезжает в родную деревню. Он стал мучеником, когда он выполнял свои обязанности волонтера. Он не смог уехать в родную деревню, но Всевышний Аллах забрал его туда, где он обрел угождение Всевышнему Аллаху. Он был искренним служителем общины. Сразу после своей работы он приходил в офис Даруль-Зикр и работал там допоздна. Жена мученика рассказывает, что за неделю до его мученичества она видела сон, в котором он пришел домой и сказал, что у него очень сильно болит живот. Когда она подняла его рубаху, она увидела, что у него течет кровь. Этот мученик был убит пулями, которые попали ему в живот. Следующий мученик — Масуд Ахмад Ахтар Баджва, сын Мухаммад Хаят Баджва. Отец мученика был родом из деревни округа Бахавал-Нагар. Его предки были из Сиалкота. Его отец, Мухаммад Хаят Баджва, первым посадил саженец Ахмадията в их семье. Он принял Ахмадият благодаря Маулви Абдулла Баджва. Брат мученика является президентом общины в деревне округа Бахавал-Нагар. Мученик получил образование в Бахавал-Нагаре. Потом он учился в Равве. Он был на пенсии. До выхода на пенсию он был чиновником энергетической службы города Кветта. Он работал в Кветте с 1975 года по 2000 год. И там же он вышел на пенсию и после этого в 2001 году переехал в Лахор. Он был очень трудолюбивым и активным работником организации Маджлис Ансурулла. Он был ее руководителем в округе Лахор и амиром района Даруль-Зикр. Он был помощником секретаря Ислаху Иршад и издательского отдела округа Лахор. Он был секретарем отдела по обучению священному Корану. Когда он стал мучеником в мечети Даруль-Зикр, ему было 72 года, и по милости Всевышнего Аллаха он был муфти. Его сын, доктор Хамид, живет в США, и он хотел подать документы на грин-карт, но по каким-то причинам он не смог этого сделать. Его отец, Масуд Ахмад, отправил ему $1000 и сказал ему, что надо сдать документы как можно быстрее, потому что, может быть, ему придется поехать в Пакистан. Он сдал документы и через 25 дней получил грин-карт, хотя обычно это занимает 6 месяцев. И поэтому он смог приехать в Пакистан, когда его отец стал мучеником. Очевидцы сообщают, что после того, как он был ранен, он, истекая кровью, сказал Миан Махмуд Ахмаду: «Я покидаю этот мир, пожалуйста, позаботься о моих детях». Миан Махмуд порвал свою рубаху и перевязал его рану. Мученик до последнего вздоха помогал людям. Он закрывал собой от пуль молодого парня. Он помогал всем. До последнего вздоха он читал Дуруд-Шариф, призывал благословение на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и говорил всем, что надо читать Дуруд-Шариф. Его жена сообщает, что его отношения с людьми были бескорыстными. Каждую пятницу он звал своих соседей на пятничную молитву. Он всегда старался порадовать людей шуткой и добрым словом. Он всегда мечтал, чтобы его сын стал миссионером, и сейчас его сын учится на 5-м курсе в Ахмадийском университете в Равве. Он всегда довольствовался тем, что у него было. У него был очень маленький дом, но он был доволен этим. Он не только сам регулярно слушал мои пятничные проповеди, но и призывал других делать это. Он всегда старался пригласить к себе домой работников общины, приезжающих из Раввы, чтобы он мог угостить им и послужить им. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Пусть Всевышний Аллах услышит его молитвы и исполнит все его добрые желания относительно детей, и особенно того сына, который посвятил свою жизнь служению общины, чтобы Всевышний Аллах дал ему силы и способности выполнять как можно лучше обязанности служения общине. Следующий мученик — Асиф Фарук, сын Лиаката Али. Его отец дал обет верности в 1955 году. В 1954 году какой-то человек привез его к Мубашар Ахмад Калон Сахибу, и он спросил его, есть ли у него какие-нибудь вопросы.
Он ответил, что у него нет никаких вопросов, он просто хочет дать обет верности. Вот такой бывает реакция людей с доброй природой на весть обетованного Мессии, мир ему. Когда они все поняли, то у них не бывает больше никаких вопросов. После этого вся его семья, дав обет верности, приняла Ахмадият. Этому мученику было 30 лет. Он получил степень бакалавра в области средств массовой информации. Он был активным членом Худамуль Ахмадия. Он был очень активным волонтером в студии МТА Лахора и работал в отделе аудио-видеозаписи. По милости Всевышнего Аллаха, он был муси, и он испил чашу мученичества. Он тоже записывал происходящее в мечети во время нападения террористов, и его сразили их пули, когда он спускался со второго этажа мечети. Последние 3 года он, постоянно находясь в мечети Даруль-Зикр, он работал в общине. Он взял отпуск на своей работе, и когда он пришел утром домой, он сказал: «Я закончил все свои дела, и вся моя жизнь и моя смерть в Даруль-Зикр». Его родители сказали, что мученичество их сына является большой честью для них. И они сказали: «Дай Бог, чтобы его кровь привела к росту общины». Этот мученик был человеком с доброй природой и очень сочувствующим человеком. Он всегда находился в 3 местах: в своем офисе, дома и мечети Даруль-Зикр. Он никогда не сердился. Однажды его мать спросила его: «Сынок, почему ты никогда не сердишься?» Он ответил, что человек, который работает на общину, не сердится. Его отец рассказал, что несколько лет назад он видел сон, в котором пуля попала ему прямо в сердце. И он думал, что его ждет мученическая смерть, но после того, как его сын стал мучеником, он понял истинный смысл этого сна. Через 5 дней после его мученической смерти Всевышний Аллах даровал его жене 2-го сына. Пусть Всевышний Аллах сделает его потомков добрыми, богобоязненными и хорошими служителями веры и дарует им долголетие. Следующий мученик — шейх Шамим Ахмад, сын шейх Наим Ахмада Сахиба. Этот мученик был внуком сподвижника обетованного Мессии, Хазрата Мухаммада Хусейна, да будет доволен им Аллах, и он был правнуком сподвижника обетованного Мессии, Хазрата Карим Бахш, да будет доволен им Аллах. Дедушка мученика, Хазрат шейх Мухаммад Хусейн, был президентом общины района Султанпура в городе Лахор в течение 40 лет, и в это время там была построена мечеть. Мученик был единственным сыном у родителей, единственным кормильцем семьи. Он работал в банке Аль-Фаллах и был очень активным членом Худамуль Ахмадия. Он был аудитором общины района Аль-Таф-Парк Лахора. И он стал мучеником в мечети Даруль-Зикр. Он регулярно совершал пожертвования, обладал высочайшей нравственностью и ко всем людям относился с любовью. Все дела он делал очень мудро. Его коллеги, которые пришли выразить свои соболезнования, рассказали, что он всегда улыбался. Когда болела его мама или папа, то он не спал всю ночь и всегда был рядом с ними и заботился о них. На воротах перед его домом была написана калима. Когда произошло событие в Лахоре, он позвонил в 1:45 своему кузену и подробно рассказал о том, что произошло. Люди рассказывают, что он стоял перед Амир Сахибом. Террористы спросили его: «Кто останется после тебя?» Он сказал: «Моя жена, мои дети и мой Бог». Террорист сказал: «Тогда иди к своему Богу», и расстрелял его. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Его мама рассказывает, что он очень заботился о ней, и он обладал всеми хорошими качествами. Его жена рассказывает, что ее свекор говорил, что его дети умирали во младенчестве, и он уже начал сердиться на Аллаха за то, что он не дает ему детей. И однажды он прочитал в газете «Аль-Фазл», что одна женщина написала, что если Аллах дарует ей ребенка, то она будет совершать пожертвования в фонд Тахрик-и-Джадид. Прочитав это, он сказал: «С сегодняшнего дня я начинаю регулярно совершать пожертвования в фонды Тахрик-и-Джадид и Вакф-и-Джадид».
«О Аллах, даруй мне сына». И после этого рассказывает жена мученика: «Всевышний Аллах даровал ему сына, моего мужа». Его жена рассказывает, что он родился и жил только благодаря пожертвованиям. Сам мученик недавно рассказал свой сон, в котором он видел, как четвертый халиф обетованного Мессии сказал ему: «Дай мне своих детей». После этого он всех своих детей сделал вакфино, посвятил их служению общине. Следующий мученик — Мухаммад Шахид, сын Мухаммада Шафи. Дедушка мученика Фируздин стал мусульманином Ахмади в 1935 году. Он был родом из округа Котли в провинции Азад-Кашмир. Мученику было 28 лет, и он был очень активным членом Худам-уль-Ахмадия. Он стал мучеником в мечети Даруль-Зикр. Он был волонтером и стоял рядом с михрабом в качестве охранника Амир Сахиба. До того, как он стал мучеником, он позвонил отцу и друзьям и сказал, что он постарается схватить этих террористов. На лице мученика остались следы борьбы, царапины от ногтей террористов. За несколько дней до того, как он стал мучеником, он спросил своих друзей: «Если я должен кому-то, то скажите мне об этом, я хочу вернуть все свои долги». За несколько дней до своего мученичества он бросил курить. Его последними словами брату были: «Не говори маме, она будет беспокоиться». Он регулярно читал молитвы. Его привычкой было каждую пятницу делать пожертвования. В его кармане нашли квитанцию на пожертвование 50 рупий в день его мученичества. Когда о его смерти узнал охранник того района, где он жил, он заплакал и сказал, что он всегда приветствовал его словами «Ассаляму алейкум» с глубоким поклоном. Он вместе со своим братом работали вместе в одном магазине. Его младший брат хотел пойти на пятничную молитву в тот день, но он сказал ему: «Нет, в этот раз пойду я, а ты в следующий раз». Он не был женат, и когда его спрашивали об этом, он отвечал, что не женится, пока не выйдет замуж его младшая сестра. Пусть Всевышний Аллах укроет его щедрой своего милосердия и прощения. Следующий мученик — профессор Абдуль-Вудуд, сын Абдуль-Маджида. Он был внуком шейха Абдуль-Хамид Шимлави, сподвижника обетованного Мессии, мир ему. Он был профессором английского языка в Государственном колледже района Бахпанпура, Лахора. Он был очень активен в служении общине. Его жена — президент женской организации общины своего района. Его усилиями в этом районе была проведена джалса, посвященная столетию Ахмадийского халифата. Он был очень кротким, мягкосердечным и встречающим людей с улыбкой. Он был очень деликатным человеком. Он стал мучеником в 55 лет. Он был заключен под стражу из-за калимы. Судебное разбирательство длилось 7 лет. Он был профессором английского языка и имел также звание адвоката. Он был очень трудолюбивым и искренним работником Маджлис Ансарулла. И он был заместителем руководителя Маджлис Ансарулла района Кент Лахора. До этого он также работал в Худам-уль-Ахмадия, и какое-то время он служил президентом общины в районе Мустафабад, Лахора. Он был муфти и стал мучеником в мечети Даруль-Зикр. Когда террористы начали стрелять, он шел к дому миссионера. Они выстрелили в него, и он упал лицом на дверь этого дома и стал мучеником. Его жена рассказывает, что он любил всех людей и был очень мягкосердечным человеком. Она свидетельствует, что за 23 года их семейной жизни он ни разу не сказал ни одного грубого слова. Он был строг с детьми только в 2 случаях: в отношении выстаивания ими молитвы и их участия в занятиях по изучению Священного Корана. Он сам закончил изучение 17 частей Священного Корана с переводом. Занятия проходили у него в доме. В его доме проводились также занятия по изучению хадисов. Он служил общине, занимая ответственные должности с молодых лет, и он верил в действия, а не в слова. Его старший брат рассказал, что у них были дружеские отношения между всеми братьями, и они делали все дела по взаимному согласию. Если у них возникали какие-то затруднения, то они обращались за советом к своему брату, который стал мучеником. Когда они договорились оказать помощь младшему брату в строительстве дома, то он первым дал ему деньги. Он всегда говорил, что если кто-то просит у вас помощи, то помогите ему, а потом возьмите у меня деньги. Пусть Всевышний Аллах продолжит
все его добрые качества в его потомках. Следующий мученик Валид Ахмад, сын Чодри Мунавар Ахмада. Дедушка мученика Чодри Абдулла Хамид, бывший президент Ахмадийской общины в Мехрабпуре, принял Ахмадият в 1952 году. 10 апреля 1984 года он испил чашу мученичества. Его дедушка по материнской линии, бывший амир Ахмадийской общины Навадшах провинции Синд. Противники Ахмадията сделали его мучеником 7 апреля в 1985 году. Отец мученика работает в Рабве, в офисе Садр Умумми. Валид Ахмад стал мучеником в 17,5 лет. Он учился на первом курсе медицинского колледжа, и он был в Ахфино и Муси. Он стал мучеником в мечети Даруль-Зикр. Он стал самым младшим из мучеников в ходе этих событий в Лахоре. В день, когда он стал мучеником, он пришел на пятничную молитву прямо из колледжа и пришел самым первым из своих друзей и сокурсников. Во время нападения террористов на мечеть он по телефону сообщил кому-то, что пуля попала ему в ногу, и рядом с ним лежит много мучеников. И он говорил: молитесь, чтобы Всевышний Аллах был милостив к нам. Он закончил колледж в Рабве и поступил на первый курс медицинского колледжа в Лахоре. Во время своего последнего приезда в Рабву он встретился с каждым своим другом и говорил им, что он встречается с ними, потому что не знает, увидит ли их еще когда-нибудь. Может быть, он станет мучеником. Он регулярно совершал пятикратную молитву и был очень исполнительным и очень порядочным человеком. Идя в мечеть, он по дороге к мечети призывал всех идти на молитву. Он был малоразговорчивым и умным молодым человеком. Он был единственным братом 3 сестер. В связи с его мученичеством, одна женщина, которая была секретарем организации Вакфино, рассказывает, когда она спрашивала у каждого из детей, кем он хочет стать, когда станет взрослым, Валид ответил, что он хочет стать мучеником, как мой дедушка. То, как сильно его любили его сокурсники, свидетельствует то, что мероприятие, проведенное в память о Валиде в колледже, где он учился, пришлось организовывать 3 раза из-за большого количества студентов, желающих принять участие в этом мероприятии. Преподаватели колледжа позвонили и сказали, что они составили план участия студентов колледжа в похоронах Валида. Но увидев, как сильно плачут студенты, они передумали и сказали, что мы вынуждены изменить свои планы, и мы приедем в другое время. Пусть Всевышний Аллах примет его пожертвование, и пусть он даст общине сотни тысяч валидов. Следующий мученик Мухаммад Анвар, сын Мухаммада Хана. Он был родом из города Шейхупура. Он принял Ахмадият в период халифата 3-го халифа обетованного Мессии. Он очень молодым пошел служить в армию и 10 лет назад вышел в отставку. И сразу после этого он начал служить охранником в мечети Нур в Моделтаун. Он выполнял свои обязанности очень достойным образом. Когда он стал мучеником, ему было 45 лет. Его сын Атауль Вахид получил ранение и находится в больнице. В тот день, когда Мухаммад Анвар стоял у ворот мечети, он издалека увидел одного террориста. Он сказал стоящему рядом с ним молодому человеку, что этот человек вызывает у него подозрение. Тот ответил ему, что ты всегда всех подозреваешь. Он ответил, поскольку я военный человек, я могу понять о намерениях человека по его движениям. Сразу после этого террорист подошел ближе и начал стрелять по нему. Тот парень, который стоял рядом с ним, предложил ему укрыться за воротами, но он ответил, «Тигр никогда не отступает».
Он ранил этого террориста, но другой террорист попал в него, и он стал мучеником на своем посту. Он не упускал ни одной возможности служить общине. Он всегда приводил в порядок место для совершения омовения. А когда велись работы по расширению мечети, он охранял ее целыми сутками. Он всегда оказывал помощь своим родителям. Его жена говорит, что раньше он не мог регулярно читать молитву Тахаджуд, но за месяц до своего мученичества он начал регулярно читать Тахаджуд. Когда он приходил домой, первыми его вопросами детям были: «Прочитали ли вы свои молитвы и читали ли вы священный Коран?» Следующий мученик Ансар-уль-Хак, сын Анвар-уль-Хака. Он был родом из деревни Файзула, которая расположена недалеко от Кадияна. Он был интендантом в армии. Ему было 63 года, когда он стал мучеником в мечети Даруль-Зикр. В 8:30 утра он вышел из дома, одев новую одежду, и, сделав свои дела, он пошел в мечеть на пятничную молитву. Он никогда не пропускал пятничную молитву. Он сидел на стуле, когда в него попали осколки гранаты. Потом в него попало 5 пуль. Его отвезли в больницу, и там он стал мучеником. Его племянница и его невестка рассказывают, что он был достоин того, чтобы стать мучеником. Он был смиренным и очень искренним человеком с чистым сердцем. Он никогда ни с кем не ругался и всегда старался первым помириться. Он получал не очень большую зарплату. Когда он вышел на пенсию, он начал раздавать свою пенсию нуждающимся людям. Он очень сильно был связан с общиной и очень сильно любил Ахмадийский халифат. Он всегда помогал своим родителям. И для этого он даже раньше вышел на пенсию, чтобы иметь возможность заботиться о своих родителях. Его жена рассказывает, что он не только сам просил прощения, чтобы помириться со своими родственниками, но и просил сделать это своих детей. Недавно он всем своим родственникам написал примирительное письмо на 5 страницах, в котором он написал также, что он просит прощения и у своих детей за то, что он принуждал их просить прощения у своих родственников, хотя знал, что они ни в чем не виноваты. Несколько человек, которые пришли, чтобы высказать свои соболезнования его семье, сказали, что он регулярно оказывал им помощь. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю, и пусть он дарует его потомкам возможность и способность продолжать делать его добрые дела. Следующий мученик — Насир Махмуд хан, сын Ариф Насима. Отец мученика Ариф Насим дал обет верности в 1967 году. Они были родом из Амритсара. После раздела страны на Индию и Пакистан они переехали в Райвенд, а затем они устроились в Лахоре. Мученик был очень активным работником Худам-аль-Ахмадия. Он работал в издательском агентстве. Его отец служит общине в качестве секретаря общины по сельскохозяйственным делам округа Лахор, а его мать — генеральный секретарь женской организации округа Лахор. Мученик был заместителем организации Худам-аль-Ахмадия района Фейсал-таун Лахора. Он был также секретарем по общим делам. Он был муси и стал мучеником в мечети Даруль-Зикр. Ему было 39 лет. Брат мученика Амир Масуд рассказывает, что когда террористы напали на мечеть, он находился в мечети, а его брат вместе с другими людьми был во дворе мечети у лестницы. Во время нападения они разговаривали по телефону, и мученик сказал ему, что он находится в безопасном месте под лестницей, и рядом с ним много людей. Террористы бросили в них гранату, и этот мученик был тем самым молодым человеком, который поднял с земли гранату, чтобы бросить ее обратно в террористов, но она разорвалась у него в руке, и таким образом он стал мучеником, защищая других людей. Мученик был самым первым, ставшим муси в своей семье. Он сам заботился обо всех семейных делах и был очень общительным человеком и умел находить общий язык со всеми людьми. Многие люди не Ахмади, которые были его друзьями, пришли к нему домой, чтобы высказать свои соболезнования его семье.
Его брат рассказывает, что когда они купили машину, мученик на мероприятия Ида и другие мероприятия общины сначала отвозил людей, у которых не было транспорта, а потом своих родственников. За неделю до того, как он стал мучеником, он видел во сне, что пятый халиф обетованного Мессии похлопал его по плечу и сказал: «Не волнуйся, все будет хорошо. Дай Аллах, чтобы все эти пожертвования принесли в будущем много успехов в общине. Пусть Всевышний Аллах явит общине проявление счастья и радости». Я думаю, мне надо рассказать еще о двух мучениках, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Имя следующего мученика — Умейр Ахмад Малик, сын Малик Абдур-Рахима. Прадедушка мученика Хазрат Хафиз Наби Бахш, да будет доволен им Аллах, был сподвижником обетованного Мессии, мир ему. Они были родом из деревни Фейзула, которая находится недалеко от Кадияна. Дедушка мученика преподавал английский язык в джамии Ахмадия, а также в школе и колледже Рабвы. Он был также завучем школы Талим-уль-Ислам в Рабве. Хаким Фазл Рахман, миссионер в Гане, был дядей отца мученика Абдур-Рахима. Мученик был очень активным работником Худам-уль Ахмадия. Он 7 лет служил в издательском отделе общины округа Лахора. Он был аудитором журнала, издаваемым Ассоциацией профессиональных компьютерщиков. Он был президентом этой ассоциации в округе Лахор. Его мать служит общине в качестве президента женской организации 3-го округа Фейсалтаун Лахора. Мученик был муфти, и ему было 36 лет. Он был ранен в мечети Нур. Его отвезли в госпиталь Джинах, и там он стал мучеником. В пятницу он специально, не так как обычно, одел белую одежду, и его отец сказал ему, что он очень красиво выглядит сегодня. И то же самое ему сказали в офисе. Он, против обыкновения во время пятничной проповеди, сидел в первом ряду. После того, как в него попали пули террористов, он лежал на животе и еще долго говорил с отцом, который тоже находился в мечети, и сказал: «Аллах, Хафиз, да хранит вас Аллах, я покидаю этот мир». Он спросил о своем брате и попросил воды. Один человек взял стакан воды с кафедры и напоил его. Его голос стал очень слабым. Его увезли на машине скорой помощи в больницу. У него очень сильно упало давление. В больнице он открыл глаза и, увидев свою маму, попросил у нее воды. Когда его мама гладила его лицо, он прикусил ее палец, чтобы дать ей понять, что он жив, чтобы она не волновалась. У него был поврежден какой-то внутренний орган, и не прекращалось кровотечение. Он стал мучеником во время операции. Он был очень общительным и умел находить общий язык с людьми. Он занимался заключением контрактов строительного подряда. Он имел большое желание служить человечеству. Люди, которые приходили попрощаться с ним, говорили, что для него не было ничего невозможного. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Игбал Абид, миссионер общины, пишет: Умейр Ахмад Малик покинул этот мир в результате нападения террористов и уже находится у Аллаха. После того, как в него попали пули террористов, он позвонил ему и сказал: «Мурабби Сахиб, Худа Хафиз, Худа Хафиз, Худа Хафиз, да хранит вас Бог, да хранит вас Бог, да хранит вас Бог». Его голос был очень слабым. Когда я спросил его, что случилось, он сказал, что на мечеть Нур напали террористы и в него стреляли. Говоря «Худа Хафиз, да хранит вас Бог», он словно хотел сказать нам: «Мы покидаем этот мир, и дело защиты Ахмадията я поручаю вам. Постарайтесь по достоинству ценить наши жертвы ради общины. Если Аллаху будет угодно, то каждый мусульманин Ахмади будет по достоинству ценить эти жертвы, и каждый мусульманин Ахмади будет стараться устанавливать величие имени святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним в этом мире, и он никогда не отступит от этого». Имя следующего мученика — Сардар Ифтикаруль Гани, сын Сардара Абдуш-Шукура. Мученик был правнуком Хазрата Фейз Али,
сподвижника обетованного Мессии, мир ему. Хазрат Фейс Али принял Ахмадият благодаря Хазрату Рахмат Али в Африке. После того, как он вернулся из Африки, он переехал из Амритсара в Кадиян. Мученик был Муси, и ему было 43 года. Он стал мучеником в мечети Даруль-Зикр в районе Гариф-Шаку, Лахора. Обычно он читал пятничную молитву в мечети Нур в Модел Таун, но в этот день он приехал на пятничную молитву в мечеть Даруль-Зикр. Во время нападения террористов на мечеть он звонил своему дяде Сардар Абдур-Баситу, звонил домой и читал «Я Хафиз», и просил своего дядю молиться за них, потому что террористы захватили мечеть. Его жена, когда узнала, что на мечеть напали террористы, хотела предупредить его, чтобы он не ходил в мечеть. Но позвонив, она узнала, что он уже находится в мечети, и он сказал своей семье молиться за всех находящихся в мечети. В 2:30 он звонил своему другу, который служит в армии, и рассказал ему все, что происходит в мечети, и сказал, что полиция не приходит на помощь. Поэтому придите вы, военные, и помогите людям. До того, как он стал мучеником, он старался защищать других людей. Когда у него появилась возможность, он схватил одного террориста, но в это время в него выстрелил другой террорист. А схваченный им террорист привел в действие находящийся на нем пояс смертника, и он стал мучеником, а террорист был сильно ранен. Свидетели рассказывают, что мученик мог бы спасти себя, если бы он ушел в сторону и не попытался задержать террориста. У мученика было большое желание служить человечеству. Когда кому-нибудь требовалась кровь, он всегда отдавал свою кровь, и он всегда помогал другим людям, несмотря на свои собственные затруднения и проблемы. Он был очень добрым человеком. Его жена рассказывает, что никогда не ощущал никакой потребности в какой-то подруге, потому что он помогал ей во всех ее делах. Он даже помогал ей мыть посуду. Он был очень простым человеком. Он всегда скрывал свои добрые дела. Он всегда читал молитвы истигфар и дуруд шариф. По его пальцам было видно, что он постоянно читал тасбих. Он был бескорыстным и милосердным человеком, и он был лучшим в отношениях со всеми людьми. Он имел дружеские отношения со всеми людьми и всегда заботился о своей матери. Пусть Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. И пусть Всевышний Аллах дарует терпение, смелость и храбрость вынести этот большой удар оставшимся его родным и близким, чтобы они продолжили делать те же добрые дела, которые он совершал, и чтобы в них сохранились его лучшие качества. В следующий раз я, иншаллах, если Аллаху будет угодно, расскажу о других мучениках, потому что этот рассказ будет долгим. Пусть Всевышний Аллах охранит и защитит каждого мусульманина Ахмади. Аминь. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.